Сегодня 21 июня 2024 года Я солдат-гранатометчик 1 отделения 1 взвода 33-го отдельного штурмового батальона Штурмовик Кожемяка Сергей Александрович Наш батальон подчиняется напрямую Главнокомандующему Сырскому ВСУ После прохождения военно-врачебной комиссии меня доставили в воинскую часть А4951. Где мы пробыли 3 ну, дня. После чего меня доставили на полигон для прохождения учений. Ну, после этих таких так званых учений меня доставили на сленный пункт Липцы в Харьковской области. Вот. Где мы жили. Вот. Ну, побыли мы там тоже. Три дня не больше. Вот. После чего команда мне дала приказ идти в наступление в районе Глыбокова, штурмовать посадку, где находились русские военные. После прибития на место завязался стрелковый бой. Он был недолгим. Нас окружили и разбили. Но после того, как нас разбили, нас 7 человек 200. 38 человек сбежало вместе с командованием.